Послушайте, надеюсь, я не подорвал репутацию отеля, упав в обморок. Мне так неловко. У вас шнурок развязался. Спасибо. Я ведь только сейчас завяжу. Мэм? Мэм? Простите. Мэм, простите, я лишь хотел изъявить глубочайшее сожаление по поводу вчерашнего. Видите ли, я дантист, а не врач. И когда я вижу что-нибудь подобное, мне делается нехорошо. Что же такое изнеженный простофиля забыл в этих краях? Мэм, я понимаю всю безмерность вашего горя и вашу резкость, но я не люблю, когда меня обзывают. Изнеженный простофиля. Ладно, хорошо. Я скажу вам напрямик. Я полон решимости. Я проделал весь этот путь из Филадельфии, чтобы начать сражение с невежеством людским. И я доберусь до самого Запада. Запад в той стороне. На запад. Только найду пару хороших лошадей и присоединюсь к ближайшему обозу. Ну как вам? А пальму с собачкой с собой берете?